Тимофей Белозеров. «Вечный огонь». Иду я в сквер мемориальный, по плитам, гладким, как стекло. От звуков музыки печальной на сердце грустно и светло. Молчат чугунные знамена, мерцает мрамор и гранит, и зелень тихого газона росу полночную хранит. Не птица огненная машет своим задумчивым крылом, горит огонь в латунной чаше, живая память о былом. В тени деревьев, в центре сквера, горит, как солнце в облаках, и два подростка-пионера стоят с оружием в руках. Здесь похоронены останки и генерала, и бойца. Здесь в тишине грохочут танки, и память жжет больней свинца. Мой юный друг нетерпеливый, читатель этих строгих строк. Ты свободный и счастливый переступаешь свой порог. Все для тебя легко и просто, вокруг просторно и светло. Ты сыт, обут, одет по росту, но все иначе быть могло. Когда от утренней прохлады проснулись первые цветы, вползали на небо армады, несли фашистские кресты. Качались сомкнутые каски, и котелки стучали в лад, и бил, лоснящийся от смазки, в детей и в женщин автомат. Гремели танковые траки, горели села и хлеба, и робкой звездочкой во мраке была, мой друг, твоя судьба. Она порой едва мерцала, была порою так слаба, что в дымном небе угасала и стать могла судьбой раба. Раба без имени и рода, без права думать и мечтать. Без права Родина, свобода, Россия с гордостью сказать. Неволя, черная неволя, чужие флаги на ветру, чужие жаворонки в поле и земляничины в бару. Ни слова русского, ни буквы сказать не смей и не умей. Умей с утра напарить брюквы для сытых бюргерских свиней. Не смей снимать свои колодки, с улыбкой кланяться умей и закрывать лицо от плетки. Не смей, не смей, не смей, не смей. Но те, что в землю полегли, твою судьбу уберегли. Они горели в самолетах, в окопах мерзли и в снегу, в морях тонули и в болотах, и смертью смерть несли врагу. Вот с окровавленной повязкой, швырнув на землю автомат, встает солдат с тяжелой связкой противотанковых гранат. Под кёнигсбергским небом серым, в порыве яростном, встает навстречу тиграм и пантерам, сквозь смерть бессмертие идет, сказав живым: назад ни шага. И был смертелен каждый шаг, пока над панцирем Рейхстага не вспыхнул наш советский флаг. Скворцы над сквером пролетая спешат в поля навстречу дню. С цветами женщина седая подходит к вечному огню. С ее плечей, худых и старых, спадает траурная шаль. В сухих глазах ее усталых надежда, гордость и печаль. Она идет к могиле сына с цветком единственным в руке. Он пал в бою у стен Берлина со струйкой крови на виске, с пустой катушкой телефонной, с кирпичной пылью на плечах, с пилоткой потной под погоном и словом «мама» на устах. А день все радостнее и краше, все выше в небе облака, и вырывается из чаши огонь, зажженный на века. Михаил Дудин, победитель. Без малого 4 года гремела грозная война. И снова русская природа живого трепета полна. Там, где мы брали кровью с бою противотанковые рвы, цветы обрызганы росою, встают, качаясь из травы. Где ночь от ярких молний слепла, кипела в заводях вода, из камня, щебня и из пепла встают родные города. И вот дорогою обратной, непокоряемый вовек, идет, свершив свой подвиг ратный, великий русский человек. Он сделал все, он тих и скромен, он мир от черной смерти спас, и мир прекрасен и огромен, его приветствуют сейчас, а сзади темные могилы врагов на дальнем берегу, о нашей доблести и силе напоминание врагу.
Агния Барто, партизанки Таня, ученица 10 класса. Избивали фашисты и мучили, выгоняли босой на мороз. Были руки веревками скручены. 5 часов продолжался допрос. На лице твоем шрамы и ссадины, но молчание ответом врагу. Деревянный помост с перекладиной, ты босая стоишь на снегу. Нет, не плачут седые колхозники, утирая руками глаза. Это просто с мороза на воздухе стариков прошибает слеза. Юный голос звучит над пожарищем, над молчанием морозного дня. Умирать мне не страшно, товарищи, мой народ отомстит за меня. Юный голос звучит над пожарищем. Умирать мне не страшно, друзья. Роберт Рождественский. А мы не стали памяти перечить. А мы не стали памяти перечить. И вспомнив дни далекие, когда упала нам на слабенькие плечи огромная, недетская беда. Была зима и жесткой, и метельной. Была судьба у всех людей одна. И у нас и детства не было отдельно, а были вместе детство и война. И нас большая Родина хранила, и нам отчизна матерью была. Она детей от смерти заслонила, своих детей для жизни сберегла. Года пройдут, но эти дни и ночи придут не раз во сне тебе и мне. И пусть мы были маленькими очень, мы тоже победили в той войне. Феликс Чуев. Начало войны. Простые лица маминых знакомых в дальневосточном тихом городке мелькали близко так, что не запомнил. Зато я вижу то, что вдалеке. И как смеются немцы, отработав, вылазят, как с планшетами в руках. И 1200 наших самолетов, сожженных на земле и в облаках. Там, около, не лазят ребятишки, стекает вниз расплавленный зенит. И Александр Иванович Покрышкин вбивает в землю первый мессершмитт. Василий Лебедев-Кумач. Священная война. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой, с фашистской силой темную, с проклятою ордой. Пусть ярость благородная вскипает, как волна. Идет война народная, священная война. Дадим отпор душителям всех пламенных идей, насильникам, грабителям, мучителям людей. Не смеют крылья черные над родиной летать, поля ее просторные не смеет враг топтать. Гнилой фашисткой нечисти загоним пулю в лоб, отребью человечества сколотим крепкий гроб. Пусть ярость благородная вскипает, как волна. Идет война народная, священная война.